Есть момент, который переживает каждый человек. Момент, когда чья-то грубость вдруг врезается в твою тишину, как камень в стекло. Это происходит неожиданно. На улице, в очереди, на работе, иногда дома. Ты идешь своим путем, думаешь о своем, и вдруг какой-то чужой голос, острый, как необработанное железо, пытается прорваться внутрь тебя. И в это мгновение у каждого из нас есть слабость, невидимая трещина. Место, где сердце начинает кипеть, дыхание становится тяжелее, а язык сам тянется к слову, которое может разрушить все. Ты ведь знаешь это чувство, когда хочется доказать, показать, ответить, ударить в ответ не кулаком, а словом, чтобы не выглядеть слабым, чтобы поставить на место. Но вот что люди редко замечают. Сынок, грубый человек никогда не нападает просто так. Он ищет сцену. И если ты отвечаешь, ты уже в его спектакле, ты уже в его паутине. И именно здесь начинается самая тихая, но самая опасная битва. Битва за собственное достоинство. Не за победу в споре, за власть над собой. И если ты сумеешь увидеть этот момент не сердцем, а глубже, ты поймешь одну вещь, которую большинство людей узнает слишком поздно. Ты знаешь, сынок, в жизни обязательно встретишься с одним типом людей. Они не злые, нет, не всегда. Но язык у них как наждачная бумага, слова как острый нож без ручки, режут и себя, и других. Эти люди не разговаривают, а дерутся, не спорят, а нападают. И самое обидное, что встречаешь их не в каком-нибудь темном переулке, а в самых обычных местах. В очереди, на работе, дома, даже в синагоге, не дай бог, идешь по своим делам, никого не трогаешь, и вдруг бац, стоит кто-то, не видя, спешит. Или с первого раза не понимаешь. И тут внутри все кипит. Сердце колотится, язык готов выстрелить. Хочется сказать что-нибудь резкое, поставить его на место, чтобы он понял, что со мной так нельзя. Но знаешь, что происходит в этот момент. Попадаешь в ловушку, потому что грубиян, как паук. Они плетут свою паутину из провокаций, раздражения и обид. И как только отвечаешь, сразу попадаешься в нее. А потом они уходят, довольные, а ты остаешься в своих мыслях. Зачем я так сказал? Зачем я позволил себе в это вляпаться? Я видел это десятки, сотни раз. В молодости я тоже думал, что на грубость нужно отвечать. Резче, быстрее, умнее, острее. Но с годами я понял, что победа в споре не приносит мира. Можно выиграть спор, но проиграть самому себе, потому что останется тяжесть, осадок, как будто съел что-то несвежее. Помню, как мой дед, мудрец, говорил: если споришь с дураком, он опустит тебя до своего уровня, а потом победит опытом. Тогда я рассмеялся, но теперь понимаю, что это была не шутка, а откровение. И вот представь, однажды ко мне подошел мужчина, не просто грубый, а настолько грубый, что даже воздух вокруг него стал тяжелым. Он начал кричать, обвинять, размахивать руками, а я молчал не потому, что не знал, что сказать. Сказать было что, а потому, что знал, каждое мое слово станет дровами для его огня. И если я промолчу, пламя погаснет само собой. И тут, сынок, я увидел, как этот человек постепенно теряет силы. Он не знал, куда девать свой гнев, на кого его выплеснуть. И вдруг, впервые за весь наш разговор, он посмотрел на себя со стороны. Его лицо изменилось, глаза опустились, а потом он просто сказал: «Ладно, извини». И ушел. После этого я понял одну простую вещь. Иногда самый сильный удар — это молчание, не кулак, не остроумное замечание, не громкий голос, а спокойствие. Потому что грубость процветает благодаря реакции. Ей нужна сцена, зрители, эмоции. Если не откликнуться, у него не будет кислорода, чтобы гореть. Многие не верят, пока сами не попробуют. Они говорят: как можно не откликнуться? Это слабость. Но я открою вам секрет. Только сильный человек может позволить себе не откликнуться. Слабые должны доказать свою силу, а сильные просто знают, что они сильные. Знаете, как говорил один мой старый друг из Тель-Авива, когда осел толкает тебя, не пытайся его оттолкнуть. Он думает, что ты приглашаешь его на танец. И вот, слушая это, вы, возможно, думаете:
Ну ладно, звучит красиво, философски, но как это применить в жизни? Как поставить грубияна на место без слов? Я вам сейчас об этом расскажу. Но предупреждаю, этот метод не для тех, кто ищет легких решений. Он требует выдержки, ума и, главное, внутреннего достоинства. Того самого, что не купишь за деньги, или лайки, или чужое одобрение. Так что оставайся до конца. Сынок, я расскажу тебе историю, которая изменила мое отношение к людям и к себе. Историю о том, как один грубиян извлек свой самый главный урок из молчания. Когда я рассказываю о том, как поставить грубияна на место без слов, многие улыбаются и думают, в чем дело, молчи, и все скучно. Но поверь мне, сынок, это не просто молчание. Это стратегия, искусство, дисциплина, которой учит только жизнь, а не книги. Расскажу тебе одну историю. Это случилось много лет назад, когда я только начинал работать в офисе. Тогда я был моложе, более увлеченным. Я считал весь мир шахматной доской, а я игроком, который должен выигрывать каждую партию. И вот в один обычный день ко мне подходит коллега, высокий, грубый, с голосом, который слышно было за 2 этажа. Он начинает кричать из-за пустяка. «Почему отчет не готов вовремя? Чем ты вообще занимаешься на работе? У меня кровь стынет в жилах». Мне хочется ответить резкостью, сарказмом, острым словом. Но что я сделал? Я просто промолчал. Он продолжал кричать, толкая меня словами и жестами. И тут я вспомнил слова моего деда. Сила человека не в том, чтобы давить на других, а в том, чтобы сохранять достоинство, когда на тебя давят. Я стоял спокойно, словно. Внутри меня была невидимая броня. В какой-то момент он начал давать сбой. Его работа — единичный случай. Жизнь полна таких людей. На улице, в магазине, в семье. Среди друзей один человек шумный, агрессивный и пытается тебя унизить, а другой тихий, умный и сдержанный, и вдруг вся злость рассеивается, потому что нет жертвы давления. Когда я начал это понимать, я заметил интересный эффект. Тот, кто обычно кричит и давит, начинает испытывать внутренний дискомфорт. Он смотрит на вас и думает, почему он не боится, почему не кричит, почему не реагирует. В этот момент грубость теряет свою силу. И самое главное, вы сами остаетесь в безопасности. Никаких лишних эмоций, никакой агрессии, никакой потери самообладания. Теперь я хочу дать несколько конкретных практических советов о том, как действовать в таких ситуациях. Во-первых, сохраняйте спокойствие. Это основа. Когда человек груб, он ожидает эмоционального ответа. Он ищет пищу для своего гнева. Если вы молчите, не реагируете на провокации, он этой пищи не получает. Спокойствие – ваш щит. Во-вторых, не поддавайтесь на провокации. Иногда люди говорят гадости не потому, что очень злы, а потому, что хотят проверить границы дозволенного. Это как собака. Если вы поддадитесь, она поймет, что может повторить. Не давайте ей такой возможности. В-третьих, используйте язык тела. Взгляд, позу, мимику. Без слов можно сказать больше, чем любой крик. Прямой уверенный взгляд, спокойные движения рук, ровная осанка. И человек понимает, что со мной это не сработает. Четвертое. Контролируйте свои эмоции внутри себя. Очень важно. Помню, как меня однажды толкнули в метро. Могу сказать, что желание ударить было огромным. Но я глубоко вздохнул, посмотрел на человека и просто отошел в сторону. Он продолжал злиться, а я спокойно продолжил свой путь. Я почувствовал внутреннюю победу над собой, а не над ним. Пятое. Поймите мотивацию грубого человека. Часто за грубостью скрываются страх, неуверенность, чувство неполноценности. Когда вы это понимаете, гнев не овладевает вами. Вы видите не врага, а человека с проблемами, который пытается выплеснуть свои внутренние страхи наружу. Позвольте мне поделиться еще одной историей. Это было позже, когда я путешествовал по Европе. В одном маленьком магазинчике пожилой мужчина начал кричать на меня за то, что я стоял не там, где он считал правильным. Обычно я бы ответил шуткой, но в тот день я просто улыбнулся, кивнул и промолчал. Пожилой мужчина сначала удивился, а потом посмотрел на меня так, как будто. Если он видел кого-то другого, его взгляд смягчался, голос становился тише. Он выражал свое недовольство,
извинился и ушел. Я понял, что одно спокойное действие полностью меняет атмосферу. Подводя итог, сынок, урок очень прост. Тишина и спокойствие – самые мощные инструменты против грубости и хамства. И это не пассивность, а активная стратегия. Не нужно кричать, оскорблять или пытаться доказать свою правоту. Достаточно показать, что твой внутренний мир недоступен чужому гневу. И еще один важный момент. Это работает не только с грубыми людьми. Это работает в конфликтах и ситуациях, когда ты сталкиваешься с несправедливостью. Мир полон шумных голосов, но настоящая сила — это умение слышать тишину и действовать, исходя из нее. Помни, сынок, что это требует практики. С первого раза не получится. Иногда человек будет пытаться испытать тебя снова. Но если ты сохраняешь спокойствие, сохраняешь достоинство и не позволяешь чужой грубости взять верх над своими эмоциями, ты побеждаешь не в споре, а в жизни. И вот главный вывод. Грубость — это временная сила. Настоящая сила — это самообладание. Грубость питается вниманием, эмоциями, реакциями. Лишите ее всего этого, и она исчезнет. Ваша сила в том, чтобы быть выше ростом, спокойнее и мудрее. Когда я говорю о том, как поставить грубияна на место без слов, многие думают, да, это легко сказать. Но как это работает на практике? Поясню, сынок, на конкретных примерах. Это как учиться варить настоящий борщ. Есть рецепт, но без практики ничего не получится. Представьте себе ситуацию на работе. Вы получаете электронное письмо от коллеги, который кричит на вас перед всей командой, обвиняет во всех ваших ошибках, использует грубые, даже оскорбительные выражения. Ваш первый инстинкт — ответить тем же. Но вот что вы можете сделать. Совет номер 1. Сохраняйте спокойствие прямо сейчас. Закройте глаза на секунду и сделайте глубокий вдох. Не реагируйте на эмоции в письме. Подождите хотя бы несколько часов, прежде чем что-либо писать. Вы удивитесь, насколько изменится ваша реакция, если дайте себе время. Например, однажды ко мне пришел человек. У меня был похожий случай. Молодой коллега начал кричать на меня из-за ошибки в отчете. Я разозлился, но потом вспомнил слова деда. Сначала дыши, потом думай. Я просто ответил спокойно и четко, без эмоций. Спасибо за комментарий. Исправлю к вечеру. Этого было достаточно, чтобы гнев мужчины начал утихать. И атмосфера в коллективе оставалась спокойной. Совет номер 2. Не поддавайтесь на провокации. Люди часто пытаются проверить ваши границы. Например, в супермаркете кто-то проталкивает вас в очереди, пытаясь протиснуться вперед. Вы можете ответить оскорблением, а можете просто остановиться, отойти в сторону и мягко улыбнуться. Поверьте, улыбка творит чудеса. Человек, ожидающий реакции, теряет уверенность, агрессия рассеивается сама собой. Я видел это много раз. Однажды в старом книжном магазине мужчина толкнул меня, пытаясь протиснуться вперед. Я просто улыбнулся, сказал «Извините, пожалуйста», и отступил. Он сначала удивился, потом сказал «Спасибо» и ушел. Он хотел подраться, но усвоил урок. Молчание и доброта сильнее крика. Совет номер 3. Используйте язык тела. Язык тела часто говорит громче слов. Прямая спина, уверенный взгляд, расслабленные руки, спокойная походка. Все это выдает грубого человека. Со мной это не пройдет. Например, когда в магазине ко мне подошел агрессивный покупатель, его тон был резким. Его попытки запугать были очевидны. Я не кричал и не спорил. Я просто выпрямился, встретил его взгляд и спокойно сказал: «Я понимаю, ты расстроен. Давай разберемся». Он тут же понизил тон. Я мог бы ответить резко, но это только усугубило бы конфликт. Язык тела и спокойная речь сделали свое дело. Совет номер 4. Контролируйте свои эмоции внутри себя. Эмоции подпитывают грубость. Если вы позволите им взять верх, вы проиграете. Помню случай в метро. Мужчина толкнул меня, желая спровоцировать спор. Раньше я, возможно, ответил бы, но сделал глубокий вдох, посмотрел ему прямо в глаза, кивнул и спокойно отошел в сторону. Он продолжал злиться, но конфликта не произошло, и я почувствовал внутреннюю победу. Я обрел контроль над собой. Совет номер 5. Поймите мотивацию грубияна.
Очень часто агрессия скрывается за страхом, неуверенностью или чувством неполноценности. Например, у меня был сосед, который постоянно кричал на своих детей во дворе. Когда я подошел к нему уважительно, не для того, чтобы спорить, оказалось, что у него проблемы дома и стресс на работе, а крик во дворе был способом снять напряжение. Я понял, что он злился не на меня, а на жизнь. Это понимание помогло мне не принимать все на свой счет и сохранять спокойствие, что я могу применять и на работе, и в семье. На работе грубость часто проявляется в критике, резких замечаниях или сарказме. Вы можете использовать описанные выше методы, чтобы сохранять спокойствие, контролировать эмоции, реагировать адекватно и использовать язык тела. Например, вместо того, чтобы сразу вступать в спор, скажите: «Я понимаю ваши опасения. Спасибо за ваш отзыв. Я уточню детали». Вы не проигрываете, но показываете, что не позволите грубости взять над вами верх. В семье ситуация немного сложнее, потому что эмоции сильнее, а личные связи глубже. Представьте себе спор с родственником, который груб или раздражителен. Можно молча слушать, контролировать дыхание, избегать эмоциональной реакции, а затем, выдержав паузу, спокойно объяснить свою точку зрения. Например, однажды мой племянник начал спорить с братом, повышая голос. Я просто наблюдал, не вмешиваясь. Через пару минут он понял, что его эмоции чрезмерны, и сказал: «Ладно, давай не будем». Молчание и терпение помогли предотвратить конфликт. Применение в общественных местах. В общественном транспорте, магазинах, на улице грубость часто проявляется сразу. Главное здесь — не вмешиваться, не поддаваться на провокации, сохранять контроль. Я видел, как люди начинали кричать на кассира в магазине. Тот, кто спокойно улыбается, объясняет правила и не реагирует на грубость, мгновенно меняет ситуацию. Человек ожидает скандала, но обретает спокойствие. Регулярная практика. Важно понимать, что это не приходит сразу. Техника молчания, контроля эмоций, языка тела и речи требует практики. Начните с небольших ситуаций: очереди в магазине, легкой критики коллеги, ссоры в семье. Постепенно вы научитесь сохранять спокойствие в более серьезных конфликтах. Со временем это войдет в привычку, и ваша сила будет внутренней, независимой от внешних обстоятельств. И помните, грубость питается эмоциями, вниманием и реакциями. Лишите ее всего этого, и она исчезнет. Вы остаетесь хозяином своей жизни. Не нужно кричать, спорить или оскорблять. Все, что вам нужно, это спокойствие, самообладание и понимание того, что истинная сила — это контроль над собой, а не над другими. И вот, сынок, мы подошли к самому главному, к моменту, когда все, о чем я говорил, складывается в единое целое. Все, о чем мы говорили — молчание, спокойствие, контроль над эмоциями, понимание мотивов грубого человека — это не просто советы, а целая жизненная философия. Жизнь, как вы уже понимаете, полна грубости, резкости, раздражения, но истина проста. Контролировать можно только себя, свои реакции и свое внутреннее состояние. Магазины, офис, дом. Утром вас кто-то толкает в метро. Обычное, банальное событие. Но если вы реагируете на это раздражением, весь день идет под откос. Сердце проясняется, мысли путаются, настроение падает. Но если вспомнить наши уроки, глубоко вздохнуть, улыбнуться или просто отмахнуться, день складывается иначе. Вы сохраняете внутреннюю гармонию. Тот, кто пытался вас разозлить, остается наедине со своим раздражением. И это работает не только в общественном транспорте, но и на работе. В офисе со строгим начальством или сварливыми коллегами грубость проявляется иначе, через критику, сарказм, поджимающие дедлайны. Первый инстинкт — ответить тем же. Но если вы практикуете спокойствие, сохраняете достоинство и реагируете не на эмоции, а на факты, ситуация меняется. Вы демонстрируете, что ваше внутреннее состояние недоступно чужому гневу. Один мой коллега раньше кричал на всех, толкал и пытался унизить новичков. Я просто спокойно выполняла свою работу, отвечала вежливо, не поддаваясь эмоциям. Через некоторое время его агрессия сама собой утихла, потому что никто другой не подпитывал ее реакциями. С семьей и друзьями ситуация немного сложнее, ведь эмоции сильнее, а личные связи глубже.
Здесь важно уметь сохранять внутреннее спокойствие, даже когда тебя критикуют или оскорбляют. Например, у меня был случай с родственником. Он раздражался из-за стресса на работе и начал повышать голос на моего племянника. Вместо того, чтобы мешаться криком, я спокойно наблюдала за ситуацией, глубоко вздохнула и просто сказала ребенку: «Не реагируй на гнев, занимайся своим делом». Через минуту племянник перестал волноваться, а взрослый понял, что гнев не работает. Спокойствие — это инструмент, который меняет окружающих, даже если ты не говоришь ни слова. Еще один пример из жизни. Пожилой покупатель в магазине начал кричать на кассира из-за цены товара. Он ожидал сцены, провокации, реакции. Я просто наблюдал. «Улыбнись», — спокойно сказал он, помогая кассиру объяснить ситуацию. Мужчина сначала удивился, а потом успокоился. И все потому, что мы не дали разгореться его эмоциям. Именно так работает стратегия молчания, спокойствия и контроля эмоций. Слушай, сынок, я хочу, чтобы ты понял одну важную вещь. Эта стратегия не для слабых. Она требует дисциплины, силы воли, терпения и практики. Тебе придется научиться не реагировать на провокации, когда внутри все кипит. Порой это будет очень сложно. Грубость бьет по самым чувствительным местам твоей гордости, твоей самооценки. Но помни, истинная сила не в том, чтобы кричать громче, а в том, чтобы быть выше ростом, спокойнее, мудрее. И вот еще один секрет. Со временем, практикуя эти принципы каждый день, ты начнешь замечать интересный эффект. Грубияны сами начинают менять свое поведение рядом с тобой. Почему? Потому что твоя внутренняя сила, спокойствие и уверенность создают вокруг тебя ауру, которой невозможно манипулировать. И самое приятное, вы больше не тратите энергии на пустые конфликты. Ваша жизнь становится чище, яснее, спокойнее. Теперь давайте поговорим о ежедневной практике. Чтобы это действительно работало, нужно внедрять принципы постепенно. Начните с мелочей. В очереди, в общественном транспорте, с соседями, коллегами. Обращайте внимание на язык тела, дыхание, паузы перед ответом. Замечайте, как меняется реакция других людей, когда вы не реагируете на агрессию. Затем переходите к более сложным ситуациям – работа, друзья, семья. Практикуйте терпение, наблюдательность и понимание мотивов других людей, и постепенно это станет частью вашей личности. Также важно развивать самосознание. Часто мы реагируем на грубость автоматически, не осознавая, что именно ранит нас внутри. Практикуйте паузы, наблюдайте за своими эмоциями, анализируйте ситуацию. Когда вы понимаете свои триггеры, вы обретаете контроль. И это ключ к мастерству. Грубость больше не управляет вашей жизнью. Помни, сынок, грубость — это временная сила. Она питается реакциями. Тишина, спокойствие и внутреннее достоинство — это вечная сила. Ее нельзя купить, украсть или навязать. Она рождается внутри. И когда ты овладеваешь этой силой, ты начинаешь видеть мир по-другому. Люди, которые раньше тебя раздражали, становятся лишь фоном. Ты копишь энергию для важных дел, для семьи, для себя. И в заключение хочу сказать, если эта философия тебе близка, если ты хочешь научиться жить мудро, быть сильным без агрессии и справляться с грубостью без крика, подписывайся на канал. Здесь мы будем разбирать реальные ситуации, делиться опытом и учиться управлять собой и своей жизнью. Каждый последующий урок будет практичным, честным, без пафоса и наполненным подлинной мудростью. Ты увидишь, сынок, как маленькие шаги, глубокий вдох, улыбка, молчание и контроль над эмоциями превращаются в настоящую, меняющую жизнь силу. И помни, твоя сила внутри тебя. Сохраняй ее, развивай.